Раз, два, три, всем привет, я рад всех видеть, дорогие мои. Да, давайте вы мне похлопайте, а я вам похлопаю. Спасибо большое, это действительно радость, все вместе нам собраться, все вместе общаться, так Бога славить. Виктору спасибо большое, Юле спасибо большое за прославление. Это еще не конец, еще будут прославления, еще будет пение. Вот, и сегодня радостный день, сегодня у нас суббота, это вообще по Библии очень радостный день. И сегодня светит солнышко, да, сегодня, погода прям шепчет и говорит нам о радости. Даже если бы и дождь был бы, ничего страшного, ни сахарные не растаяли бы. Поэтому радуемся, мы радуемся, Господь подарил нам великую радость. И как раз таки о радости я сегодня с вами и хотел поговорить. Тема, которую я, попросил у Бога, точнее, Он мне ее дал, называется «Радость – двигатель жизни». И цель, которую Господь преследует, которую Господь хочет нам открыть в этой теме, говорит о том, что Иисус, распятый и воскресший, освобождает нас от всего, что нас тяготило всю нашу жизнь, все это несчастье. И, освобождая от этого, вызывает в нас прославление. И текст, который бы, я думаю, нас всех приободрил бы, нам бы доказал о том, что радость – это очень важная вещь. Неемия, книга Неемии, 8 глава, 10 стих. «Радость перед Господом – подкрепление для вас». Неемия 8:10. И хотел бы для начала воспользоваться словами блаженного Августина, который говорит, что христианин должен быть аллилуйя с головы до ног. Ходячий аллилуйя. Помните, к нам приезжал Черниченко и рассказывал там о каком-то пастыре, и он так, противовес сказал, что, говорит, аллилуйя ходячая. То есть он до такой степени суровый, такой сидел, такой нерадостный, вообще он песни исполнял такие зажигательные, такие радостные, а он сидел такой прям нахмурился, вот, и он его так в кавычках назвал аллилуйя ходячая. Так вот, значит, я взял эту тему не случайно, потому что, так как у нас сейчас начинается месяц поклонения, а поклонение, оно зависит от прославления. То есть вот начало нашего служения было направлено на прославление. То есть мы славили Господа. Без прославления не бывает поклонения. Потому что поклонение без радости, потому что прославление – это радость. Вот, без поклонение без радости – это разрушение, это предательство Бога. И вот знаете, многие верующие люди, конечно же, это в большинстве своем, говорят о том, что христианский путь – это путь скорби, это путь битв, лишений, тоски, и других всяких нерадостных и не очень таких хороших слов. Но в Библии мы находим совсем немножко другое. Во-первых, начнем с того, что Иисус пришел в этот мир на радостной ноте. Как пишет Библия? Лука, 2 глава, 10 текст. У нас Библия будет выходить сегодня? Да? Лука, 2 глава, 10 текст. «Я возвещаю вам великую радость», так сказал ангел, «которая будет всем людям». То есть ангел сказал: «Я возвещаю вам великую радость». Великая радость это была о пришествии Иисуса Христа. Иисус Христос пришел на радостной ноте, как я уже сказал. И когда Он заканчивал земное служение, когда Он ходил с земли, Он тоже сказал ученикам, так сказать, ушел тоже на радостной ноте. Иоанна 15:11. Евангелие от Иоанна, 15 глава, 11 стих. «Сие сказал я вам, да радость моя в вас пребудет, и радость ваша будет совершенна». То есть еще одно доказательство того, что Иисус исповедовал радость. Иисус был радостным человеком. И вся жизнь Христа, то есть начало, конец и, в принципе, вся жизнь Христа земная, она тоже была сопровождена именно радостью. И вызов, первое самое заявление Христа, каково будет Его служение, оно было тоже связано с радостью. Он сказал, это Лука, 4 глава, 18-19 стих. Лука 4, 18-19. «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное».
Это заявление Христа. Это очень радостная весть о том, что тот, кто слеп, может прозреть. Тот, кто находится в заключении, кого тяготят грехи всю свою жизнь. Иисус может освободить этого человека. Это радостная весть для всех нас. Первым чудом, которое совершил Иисус, это было чудо в Кане Галилейской, когда Он притворил воду в вино. То есть создал из воды вино. Вроде как бы вау, круто, чудо. Но что же вообще хотел сделать этим самым Иисус? Он не себя хотел прославить, Он хотел, чтобы праздник, на который Он пришел, пришла Его мать, пришли Его ученики, чтобы этот праздник продолжался. Он не хотел, чтобы веселье заканчивалось. Он сделал так, чтобы праздник стал еще более радостным, потому что вино, которое сделал Иисус, оно было новым, оно было веселящим и бодрящим. И последнее, что Иисус сотворил здесь на земле, так сказать, в своем земном служении, это было распятие и воскресение. И крест Голгофский, он заставляет нас посмотреть на то, что Христос освободил нас от грехов, что Христос дал нам свободу, и это радость великая. Многие церкви видят в этом какой-то траур. Да, конечно, это трагедия, это великая трагедия человечества. От того, что люди до такой степени грешны, грех так вошел в жизнь человека, что понадобилась жизнь самого Бога. То есть не ангела, не какого-то праведника, а именно Сына Божьего. Но это великая радость. О том, что мы теперь имеем спасение, потому что Иисус умер. То есть Он забрал все наши грехи и вместе с ними умер. Но Он и воскрес, потому что Бог Отец увидел, что Иисус сделал все правильно, что Иисус ни в чем не согрешил и был жертвой невинной. Сегодня прославление, Господь призывает к прославлению, Господь призывает к радости. Через распятие свое воскресение Он хочет избавить нас от тягот, которые нависли на нас. И сегодня Господь через свободу в распятии и воскресении хочет избавить нас от озабоченности. Сегодня мы очень озабочены, сегодня мы очень погружены в наши дела, в нашу жизнь, и не видим в этом ни сна, ни отдыха, никакого там продыха, то есть работаем, трудимся, и нету никакой радости. И со дня на день все это накапливается, и в итоге происходит то, что человек просто под этим всем сгибается. Но Христос не хочет, чтобы было так. Он хочет, чтобы мы ощущали радость. Господь хочет, чтобы вся наша жизнь, она была во славу Господа, чтобы мы прославляли. И в этом есть поклонение. Поклонение в радости. Поговорим о радости. Значит, что же радость делает в нашей жизни? Радость придает нам силы. То есть это первое, что делает с нами радость, придает нам силы. Праздник привносит в нашу жизнь радость, а радость делает нас сильными. Действительно, я думаю, все со мной согласятся, когда вспомнят о том, что когда ты в хорошем настроении, когда ты радостный, у тебя все получается. У тебя и работа спорится, и в отношениях все хорошо. И, в общем, радость это действительно такая вещь очень хорошая, которая нас делает энергичными, которая нас делает жизнерадостными, которая нас поднимает в небеса. И зачитаю еще раз главный текст. «Радость перед Господом – подкрепление для вас». То есть Библия говорит о том, что радость перед Господом, она нас подкрепляет, она дает нам возможность делать дела, она дает нам возможность приобрести крылья веры. И вот научиться, например, играть на пианино, на гитаре, там, в теннис или еще каким-то делом заняться, мы можем с усилием своей собственной воли. То есть мы захотели, да, в нас как-то это загорелось, да, вот мы увидели кого-то, кто так хорошо виртуозно играет, да, мы загорелись, и мы захотели взять этот инструмент, да, вот превосходный Виктор исполнил произведение, да, я думаю, как бы у всех этот такой огонь появился, да, но мы, конечно, можем взять саксофон, попросить его у Виктора, начать играть, да, и получать от этого удовольствие.
Но потом наступит такой момент, переломный момент, когда мы не сможем дальше это продолжать, если у нас не будет радости. И это происходит не только, если мы будем брать в руки саксофон или пианино, или еще чем-то заниматься. Это везде и во всем. Это в семейных отношениях, это в работе, это вообще во всем. Без радости нету дальнейшей жизни. Без радости жизнь не продолжается. И вот, когда человек с этим сталкивается, у человека в жизни наступает кризис. Самый настоящий кризис, потому что наш потенциал человеческий в итоге заканчивается. А когда он заканчивается, мы встаем перед выбором. Кому же нам себя посвятить? От кого нам взять радость? От Бога или от сатаны? Потому что сатана тоже дает радость, но она временная и она разрушительная. Ту радость, которую дает Иисус, она вечная. Она вечная радость, и она никогда не разрушает. В ту субботу была проповедь о Духе Божьем и о Духе Вавилона. Дух Божий, он всегда созидает. Он дает милость, он дает любовь, он покрывает. А Дух Вавилона, он всегда разрушает. Он разрушает, он делает жизнь человека несчастной. То же самое происходит и когда мы встаем перед выбором. Кому же нам поклоняться? Богу или сатане? И, конечно же, Господь призывает нас поклоняться Богу. Следующее. Путь к радости. Путь к радости – это послушание. То есть следующий, так сказать, подпункт, да, который я в этой теме хотел затронуть. Путь к радости – это послушание. В духовной жизни есть только одно, то есть есть только один путь к радости – это послушание. Однажды, когда Иисус собрал вокруг себя людей, и сказал слово, то одна из женщин выкрикнула из толпы и сказала: «Блаженно чрево, носившее тебя, блаженны сосцы, питавшие тебя». Но Иисус на это ответил, что блаженны те, кто слушает и исполняет слова мои. То есть тем самым Иисус сказал, что блажение быть в послушании, чем быть матерью Мессии. И радость приходит через послушание Христу и является результатом этого послушания. Какие пути, вот сейчас я говорю о послушании, да? Что стоит за послушанием? То есть как нам слушаться Господа, да? Что в составе послушания-то находится? Из чего оно состоит? Первое – это принятие искупления. То есть это самое главное. Это самое главное – принять распятого и воскресшего Иисуса Христа. Принятие искупления. Это очень важно, потому что с этого все начинается. Потому что распятый и воскресший Христос – это то, что Бог, сам Бог лично, сотворил здесь, на этой земле. Сатана имеет много на что право, много куда он свою лапу опустил, но на распятие и воскресение он не имеет никакого права, ни малейшего, ни капельки. Поэтому, когда мы принимаем искупление, в нас происходит послушание. То есть тем самым мы выражаем послушание. Это первое. Второе. Освящение нашей человеческой жизни. То есть мы все люди, да? Мы все работаем, мы все учимся, мы все убираемся дома. И это наша жизнь. Из этого состоит вся наша жизнь. Мы обычные люди, мы не какие-то супергерои. Мы делаем обычные дела все. Выносим мусор, гуляем там с детьми или с животными со своими, ездим на сад-огород, выращиваем что-то. Мы обычные люди, и у нас есть обычные дела. Вся наша жизнь из этих обычных дел состоит. И вот когда мы освящаем нашу человеческую жизнь, что значит освящаем? То есть, значит, мы отдаем все свои дела Господу Богу. Мы их посвящаем Господу Богу. То есть это тоже послушание. Когда мы целенаправленно это делаем, то в нашей жизни происходит радость. Радость от послушания, а послушание от принятия искупления, освящения нашей человеческой жизни. И третье, от принятия решений приобрести образ жизни Иисуса и мышление Иисуса. Это очень важно. Это очень важно для того, чтобы мы с каждым днем все больше и больше становились похожими на Иисуса Христа. То есть с каждым днем все больше и больше мы принимали благочестивые решения. Потому что Библия пишет о том, что
Павел говорит о том, что помышляйте о том, что свято, помышляйте о том, что честно, помышляйте о том, что истинно. И еще он сказал, что вы приняли Христа. Теперь помышляйте о горнем, то есть о небесном, а не о земном. То есть не о греховных делах. Все, ваша жизнь искуплена теперь. Вы теперь другие люди. И теперь помышляйте о горнем. Помышляйте о истинном. Оставьте все свои грехи и следуйте за Иисусом Христом. То есть 3 вещи вот эти, они приводят нас к послушанию. То есть, еще раз скажу, это принятие искупления. 2, освящение нашей человеческой жизни. И 3, принятие решения приобрести образ Иисуса Христа и мышление Иисуса Христа. Следующее. Наше преимущество от прославления. Самое важное преимущество – это то, что мы перестаем воспринимать себя слишком серьезно. Знаете, у многих людей есть такая проблема. Это, многие люди из них, правда, истинные. Они действительно верят в Бога, они молятся, они собирают людей для того, чтобы прославлять Господа. То есть они все делают для того, чтобы Богу быть угодными. Но они до такой степени становятся серьезными. Они до такой степени там, я не знаю, вот все до мелочей, все вот это вот делают, все вот такие вот прям скрупулезные такие, что у них аж вот тут прям лицо вот все такое каменное становится. Но, конечно же, Господь этого не хочет. Он хочет, чтобы мы светились от радости, потому что радость, прославление, это есть еще и свидетельство. То есть этим самым мы свидетельствуем. Я думаю, многие как-то более благосклонны будут к человеку, который улыбается и радуется, чем к человеку, который постоянно такой хмурый ходит. Поэтому наше преимущество от прославления, то, что мы прославляем Господа, это мы перестаем быть слишком серьезными. Серьезными надо быть, я не спорю, но слишком серьезными не надо быть. Следующее. Прославление помогает нам расслабиться и радоваться добрым земным вещам. Как я уже сказал, да, что мы все люди. И мы должны радоваться земным вещам. Мы должны радоваться тому, что нас окружает. Пусть вот это будут цветочки, травка какая-то, да, наши дети собственные, наши близкие, наши родные. Просто, допустим, не знаю, варим суп, да, пускай это нам тоже приносит радость. Увидеть в этом, не знаю, действии какую-то особую радость. И это прославляет Господа, это делает нашу жизнь более радостной. Следующее преимущество – это мы избавляемся от депрессии и печали. Сегодня это очень сильно распространено, сегодня очень много людей в депрессии, люди глотают таблетки, чтобы выйти из этой депрессии. Люди там ходят ко всяким врачам, экстрасенсам, всяким, к людям ходят, чтобы они их вывели из этого состояния. Но Господь говорит, что прославление и радость – это двигатель жизни. То, что радость избавляет нас от депрессии. Следующее преимущество – это мы можем посмеяться над самим собой. Вот правда, действительно, есть такие моменты, когда вместо того, чтобы злиться, да, и обижаться, просто мы можем посмеяться над самим собой. И это радует Господа. И следующее преимущество – это освобождение от духа осуждения. Когда мы находимся в радости, мы уже не осуждаем других людей за то, что они что-то делают не так, да? Что они не такие ответственные, не такие исполнительные. Радость, она нас, так сказать, уравнивает. Те люди, которые, так сказать, в духовном плане забрались на Олимп, и те люди, которые только-только начинают, радость, она всегда уравнивает людей. Следующее, что я хотел сказать, это последняя практика прославления. Практика прославления. Один из путей праздничного прославления – это петь, танцевать и восклицать. И приведу такие примеры, что в Библии много псалмов, и особенно 150-й псалм очень так прям сильно говорит о том, как же народ Божий славил Бога. На тимпанах славил, на бубнах славил, на таких, так сказать, ударных инструментах и очень громких инструментах. Я, кстати, знаю, во многих церквях есть тоже такое, что нельзя громко, чтобы музыка играла.
Нельзя, чтобы там барабаны были, нельзя, чтобы там гитара громко звучала. И в церкви все вот так тихо проходит, все тихо, так тишина такая. Вот, и все сидят, и вот там человек на рояле играет, вот, и все тихонечко поют. Я как-то, знаете, раз спустился вниз, что-то мне надо было купить, то ли воды для ребенка, то ли еще что-то. Ну, в общем, я спустился вниз и стою, вот здесь вот внизу есть ларек, там беляши продают, воду продают. И я, значит, спустился туда и жду, народ там стоит, в общем, я жду как бы своей очереди. И слышу, начинаю напевать какую-то песню, там, типа там, «Воспою тебе, Иисус». Ну, начинаю воспевать, ну, пою. Думаю, откуда я взял эту песню, ничего не пойму. Просто ни с того ни с сего раз заиграло в голове у меня. И потом я начал прислушиваться, и я слышу, что кто-то здесь на сцене поет, и это слышно с 4-го этажа, слышно там внизу. Я такой раз голову поднял, думаю, обалдеть, даже на улице слышно, как люди славят Господа. Это аллилуйя, это здорово. Что делают дети, когда испытывают огромную радость? Они шумят. И, ну, не бойтесь, когда дети шумят. Это здорово, это хорошо. Ну, конечно, в свое время, да, то есть, конечно, там в 11 часов вечера, когда они там бегают и орут, и кричат, это, конечно, не очень, да, всему есть свое время. Но... Да, мы молимся, Александр Васильевич, все будет нормально. Вот, то есть дети радуются. Дети – это первые люди, которые очень сильно восприимчивы к радости, очень сильно восприимчивы к прославлению. Поэтому если вдруг вы увидите, что дети шумят, дети радуются, вы их не затыкайте. То есть если время располагает, да, вы их не затыкайте, пускай радуются, потому что это прославляет самого Господа. Значит, еще такой момент был, да, по поводу песнопения, по поводу танцев. Это царь Давид. Когда ковчег внесли в город, то Давид радовался от всего сердца. Там музыка играла тоже на бубнах, там славили Господа, эй, там, вот. И Давид не выдержал, он выбежал на улицу и начал там плясать, там, веселиться там этими своими там платьями, там, размахивать. Здорово было, да, вот просто представляете себе царь вышел, да, вот президент, вот, представляете, Путин выйдет, да, там, допустим. Итак, вот, допустим, в 16 году столицей России перенесли в город Петербург. Это родина Путина, да? И вот он, представляете, он тут по питерской идет, там щеголяет, там танцует. Я себе, если честно, представить не могу, чтобы президент танцевал. Хотя нет, Ельцин танцевал, да. Ельцин танцевал, я его видел, да. Вот. То есть танцы тоже прославляют Господа, поэтому не бойтесь танцевать, не бойтесь петь. Вот. Мы, допустим, с детьми тоже так практикуем периодически, музыку им включаем, христианские песни, а они давай там танцевать. Вот. А мы, мы так сделаем специально, чтобы они время проводили, да, а сами что-нибудь там делаем. Ну куда уж там, конечно, ага, сделаешь ты. То есть тебя раз там за майку пошли танцевать, и все, и ты с ними там танцуешь. Вот. И знаете, очень здорово, это прославляет Господа, и на сердце приходит радость, просто не высказать этой радости. Следующее, да, чем можно практиковать, это смех. Смотрите смешные передачи. Вот. Не бойтесь смеяться, потому что смех, он приносит радость в наши дома, смех приносит радость в наше общение. Не бойтесь юморить. Ну, конечно, грубо не надо юморить, да, есть некоторые люди, которые как шутканут, и потом как-то обидно становится, да, то есть, конечно, шутите, чтобы жить хотелось. Следующее, это третий момент, да, в практике прославления, это творчество. Это творчество. Не бойтесь проявлять творчество. Мы люди свободные. Христос нас оправдал, Христос нас искупил. Чего нам стесняться, правильно? Вот, мы можем проявлять творчество. Творчество в нашей собственной жизни, потому что творчество, оно как бы выискивает в нас какие-то такие моменты очень интересные, что может прославить Господа и принести в нашу жизнь радость и избавить нас от груза проблем. То есть не бойтесь играть, не бойтесь фантазировать. Вот мы тут все взрослые, да, то есть большинство людей тут взрослые. Вот. Поэтому вы не бойтесь играть, не бойтесь
ну, какими-то детскими играми заняться, да, я знаю, некоторые там играют там в мафию, да, вот, знаете, это очень здорово, это прям прикольно, когда видишь взрослого человека, который реально становится ребенком и просто играет и радуется от этого, поэтому не бойтесь, играйте, радуйтесь, проводите творческие семейные вечера, вот у кого есть семьи, проводите, у кого есть дети, возьмите, я не знаю, там, соберите все рисунки, которые они собрали, которые они нарисовали там за год, например, и сделайте выставку у себя дома, возьмите, развешайте эти рисунки там и пригласите кого-нибудь в гости, скажите, вот, ну, там, порадоваться, просто, ну, пообщаться, посидеть. И, кстати, правда, зовите в гости всех, кого, если вас не зовут, вы сами зовите в гости, придумайте какой-нибудь праздник, придумайте просто повод какой-нибудь, ну, пусть это даже будет обычный повод. Отмечайте годовщины, отмечайте, ну, просто элементарно даже повышение по работе. Соберите друзей и отметьте этот день. Такой случай есть, что одна семейная пара каждую годовщину садила дерево у себя там, ну, у них, в общем, как бы свой собственный дом и, ну, участок у них. И вот каждый год, вот как они поженились, они каждый год, каждую свою годовщину садили по дереву. И вот уже около 40 деревьев находятся на этом участке. И, так сказать, это молчаливые свидетели того, сколько времени они прожили вместе и были счастливы. Так, следующее. Следующее, это последнее, как мы можем практиковать радость нашу. Это наши культурные праздники. Вот Сеня сказал, да, что вчера у нас было 1 мая, да, День труда, но у нас много других праздников есть, правильно? У нас есть Рождество, у нас есть Пасха, у нас есть 1 апреля, День дурака, да? То есть мы можем тоже эти праздники отмечать. Мы можем вместе со всеми веселиться. Иван Купала, почему бы не обрызгать, да? Здорово. Вот. Почему бы не повеселиться, действительно? Как-то это и скрепляет нас вместе. Потому что я знаю, некоторые как-то чуждаются этого, некоторые верующие. Не ставят елку, например. Говорят, это язычество. Но, то есть, когда к тебе приходит человек и спрашивает, о, где у вас елка? И ты ему говоришь, да я не ставлю елку, что это такое язычество, да, вот это вот, зачем нам это мне продвигать? И человек как-то так задумается и скажет, странно, что такое елку не поставил. Ну как-то, то есть традиции, которые нас объединяют. И в этих традициях мы тоже можем порадоваться. Вот грядет тоже праздник, 9 мая, когда мы можем, если у кого-то есть, ну, рядышком живут ветераны, да, люди, ну, или там знакомые, кто ветераны, почему бы нам не поздравить этих людей? У меня вот на работе так, в общем, как бы сложилось, да, что меня, в общем, добровольно-принудительно поставили к одному ветерану. То есть мне надо будет 8 мая, значит, съездить за этим ветераном, привести его на мероприятие, там с ним посидеть, помочь, вот, и потом домой увезти. Ну, я поначалу как-то так, не очень мне было, да, потому что как-то это не добровольно было. А потом я подумал, действительно, а почему бы и нет? Это же здорово, что человеку сделать приятно. И человеку можно и о Христе рассказать, и просто даже в дальнейшем с ним общаться. То есть человек старый, возможно, что не может окна помыть или там еще что-то сделать. Можно свой телефон оставить и сказать, давайте общаться с вами, звоните, если что. Вот, и это принесет радость и нам, и другому человеку. И в заключение я хотел сказать, посвятите свою жизнь Иисусу Христу распятому и воскресшему, потому что то, что сделал Иисус, это радость для нас, и она избавляет нас от этих тягот, которые на нас давят. У нас жизнь действительно очень сложная, очень такая непредсказуемая в некоторых местах, но это не повод для того, чтобы грустить, это не повод для того, чтобы опускать руки. Это повод для того, чтобы посмотреть на Иисуса Христа, распятого за нас и воскресшего, и порадоваться. Примите решение сегодня, позволить Иисусу преобразить вашу жизнь, сделать ее радостной и счастливой. Спасибо за внимание, радуйтесь и веселитесь. А сейчас сюда на сцену я хотел бы пригласить Романа и Юлю, давайте мы им поаплодируем и попросим сюда на сцену.
Долго думая ты это запросишь, обойдя вечность, увидишь ответ. Любовь как воздух, как свет, невидимо держит нас на этой бренной земле. Всегда дает второй шанс, она не знает границ, неведомый ей нет и страх. Она горит, как огонь, только в чистых сердцах. Любовь держит нас, любовь держит нас, любовь держит нас, любовь держит нас. Моя рука в твоей, и этот мир не может теперь потушить, что зажег своей любовью внутри тихий вздох, а сердце замирает в груди. Я не умею жить без любви, вот как воздух, как свет, невидимо держит нас на этой бренной земле. Всегда дает второй шанс, она не знает границ, неведомый ей нет и страх. Она горит, как огонь, только в чистых сердцах. Любовь держит нас, любовь держит нас.